За тур до завершения первого круга чемпионата Бердянска по футболу уже стали известны 5 из 6 команд, которые продолжат борьбу за награды соревнований. А вот на шестое место в турнирной таблице, которая дает право выступить в высшей лиге, претендуют 4 клуба. Наиболее интересным поединком прошедшей недели стало противостояние команд «Арсенал Бердянский» с «Жатки» с «Лучом». 90 минут матча прошли в интересной борьбе, а судьбу победителя решил единственный гол, автором которого стали футболисты команды «Арсенал Бердянский». Жатки. Остальные матчи 10 тура завершились со следующими результатами. Чайка победила Энергию 4-0. С аналогичным результатом 4-0 завершилось и противостояние Молнии с Азовцем. Азовское море оказалось сильнее Фортуны 5-1, а игроки Квадратного метра победили Строитель 7-2. В ближайшие выходные в нашем городе стартует сезон пляжного футбола. Первым стартом в этом году для бердянских команд будет первенство города. Местом проведения соревнований в этом сезоне станет площадка пляжа «Акватория», который находится на Бердянской косе. Желание принять участие в первенстве изъявили пять команд. Джон Гривз, Арсенал Бердянские Жатки, Бриз, Квадратный Метр и дебютант соревнований команда «Ангелы Цирка». Турнир пройдет по круговой системе с 10 по 17 июля. К каждой команде предстоит Стоит провести по 4 поединка, по результатам которых определится итоговое положение в турнирной таблице. Три игрока бердянской команды Дюсуша БГПУ Анастасия Полобинка, Ольга Сковец, Наталья Перепелица, а также воспитанница бердянской Дюсуша Светлана Родионова, выступающая за 2 ФК Днепр, включены в состав женской молодежной сборной Украины. Чемпионат Европы среди команд возрастной категории до 20 лет пройдет с 9 по 17 июля в Черногории, в городе Подгорица. Наша сборная выступает в дивизионе Б и вместе с 12 командами из других стран будет вести борьбу за три путевки в дивизион А. Команды по жребию разбиты на четыре группы, из которых по две лучшие после группового этапа продолжат дальнейшую борьбу за выход в высший дивизион. Украинская сборная играет в группе А вместе с командами Чехии и Венгрии. Первый матч наша команда проведет 9 июля против сборной Чехии.